вопрос к вам. Вы-то хоть сами там что-то делаете или на нас вот выезжаете? Ну, конечно, у нас дискотека идет. Делаем, да. Да, там, конечно, конечно, сейчас можно что угодно сказать, мы что вас не видим. Ну да и бог с ним. Слушайте, Москва, мне тут женщина одна сказала, что у вас на дискотеках песни одна за другой молотят. А у нас, слушай, не так, у нас по-другому, у нас каждая дискотека тематическая. И вот сегодня у нас дискотека на тему «Осенний калейдоскоп». Я, Руф, к этой теме создал, так сказать, специальную подборку песен, так сказать, плейлист дискотеки. Ты вот сейчас вот этим словом проблемы себе создал. Ты говори по-человечески. По теме «Осенний калейдоскоп». Вот. Значит, осень, осень, ну давай у листьев спросим. Хорошо. Что такое осень? А, слушай, еще эту включи. Плачет девушка в автомате. Надо. А где там «Осенний калейдоскоп»? Пожалуйста. А кто поет? Осень. Вот и к нам сюда выходит осень нашего Биланска. Также крепко застрявший в 70-х, Дмитрий Соколов, встречаем! Здравствуйте, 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 здравствуйте. Здравствуйте, Дмитрий. Здравствуйте, здравствуйте. Что вы нам сегодня споете? Я сегодня вам спою песню. Про что есть песня-то? Про мачо, про меня. А с чего это ты взял, что ты мачо? Ты что, я красивый, умный, это вот загорелый. Потом по вертикали 4 буквы подходит Дима. А веселый? А веселый я сам додумал. Ой, мачо, ты ширинку-то застегни. Санечка за испуг. Вот кто веселый, вот. Че, нечем парировать? Иди давай, пой. Нет, я сейчас знаю, что сделаю. Спою, поняла? Дмитрий Соколов. Веселый мачо, у меня есть пончо, а еще есть ранчо, а еще есть вончо. Я веселый мачо, секси и брутал, ноги хоть кривые, но зато овал. Да я не блям, размножаюсь быстро, словно сапрофит. Я веселый мачо, только паразит. Я скачу по клубам, булками трясу. В голове опилки, а мозги внизу. Да бичо, сволочь я, конечно, но чтоб нормально жить, надо срочно обществу меня искоренить. I love you, my baby, baby, I love you. Хоть вам непонятно, а мне попою. Yeah,